Приветствую всех. Пройдемся по моделям, которые в наличии. Отличная идея для подарка, также для коллекционеров. И себя можно порадовать такими вот интересными игрушками. Кольт в таком цвете, Кольт Хром, Глок 1702, такая бандура, Глок 19, ПТ-23 с двумя режимами, Беретта, Вальтер, оружие германских офицеров, Гранпауэр, ТТ, ПМ. Очень громкие, работают без нареканий, доступны к заказу.